Если вы согласитесь на совместную ратификацию Альянса, мы будем готовы предложить Кайлону временную позицию в Совете Союза, которая даст вам ограниченное влияние на принятие решений. Со временем, если Совет убедится в ваших добрых намерениях, вам может быть предоставлено полное членство, если же, конечно, вы согласитесь. Это возможность определять будущее не только вашего, но и тысяч других миров. В обмен мы рассчитываем на полное сотрудничество в сфере обороны против нового альянса Криллов и Маклан. Мы ознакомились со структурой вашего совета и историей проведенной им работы. Так называемая представительная демократия — наименее эффективная форма правления. Может быть. Но преимуществом демократии является то, что все остальные формы правления гораздо хуже. За многие тысячелетия на бесчисленных планетах никто не смог придумать другой системы, которая не давала бы сильным притеснять слабых. По крайней мере, долго. Мы принимаем ваши условия.